Целый день грохот у нас. Вон они, самолеты. О, какой грохот! Летят, летят, летят. Да я уже приблизила. Уже какой раз делают круг, и я не успеваю включить камеру. Класс! Офонарить, а? Учения, что ли, какие? Надо посмотреть. А может, праздник? И я не в курсе. Вон они, за дом. За дом залетели. Так. Не видно. Только гул слышен.